Всем привет! Сегодня у нас праздник ветра. Мы пригласили на него наших партнеров и клиентов, чтобы посмотреть на будущий коттеджный поселок Новый. Для них мы приготовили что? Шоу-программу. Это запуск змеев, поэтому сегодня такая ветреная погода. Фуршет, мы угощаем вкусным пловом. Также пригласили фотографа для замечательной памятной фотосессии, как было до и как стало после. А также мы приоткрыли завесу тайны над некоторыми подробностями будущего коттеджного поселка. Кстати, они скоро появятся в наших социальных сетях, поэтому будьте на нас подписаны. Там мы всем поделимся. Смотрели, в поселок здесь 3 въезда. Будет разворот и остановка для школьного автобуса. Это очень важно. Также мы предусмотрели и выделили огромный участок земли для прогулочной аллеи, которая будет идти прямо до леса. Это будет прямо в сердце всего поселка. Предусмотрели спортивную площадку. Почему? Потому что спорт за городом не надоедает никогда и объединяет на самом деле людей в этом поселке. Прямо по центру будет зеленая аллея. Она будет постоянно извиваться и уходить к лесу. Далее. В центре будет третий въезд, то есть это въезд 1, это въезд 2, третий въезд, где будет именно разворот школьного автобуса, будет по центру аллеи. Почему? Потому что мы думаем, что детям будет очень безопасно как уезжать, так и возвращаться в поселок с этой точки зрения и ходить не по дорогам, а именно по пешеходной аллее. Сегодня у нас в коттеджном поселке Новый наш клиент. Зададим ему несколько вопросов. Представьтесь, пожалуйста. Ольга, скажите, почему вы приобрели здесь участок у нас, хотя на данный момент это просто поле, а за моей спиной лес? Ну, конечно, во-первых, это локация. Коттеджный поселок располагается на Рябицком тракте, в одном из самых живописных мест, рядышком с Кулига парк. Но, во-вторых, это поселок молодой, амбициозной компании «Монолит», которая на сегодняшний день реализует свои проекты на 4 трактах. Все правильно. У нас уже 6 проектов, и скоро здесь будет наш 7-й проект в коттеджном поселке Новый. Поэтому приобретайте участки по максимально выгодной цене. Инвестируйте в земельные участки.